чебуреки. Сочные, ароматные, крымские чебуреки. В Фергане, неподалеку от базара, на очень хорошем, таком с коммерческой точки зрения, проходном месте была изрядных размеров чебуречная. Огромная чебуречная, в которую всегда стояла очередь. А запах от этих чебуреков разносился по всей округе. И никакой рекламы, по сути дела, не надо было, потому что люди шли на запах. Люди шли на запах за сытной и недорогой едой. Я помню эту чебуречную с самого раннего детства. С папой и мамой на базар ездили, по магазинам ездили по выходным. И каждый раз после того, как сделали все покупки, перед тем, как ехать домой, перед автобусом, останавливались возле этой чебуречной, покупали несколько чебуреков, съедали и только потом отправлялись домой. Дома мама и сама могла бы приготовить чебуреки. В Фергане, наверное, не было такой семьи, где не умели бы готовить чебуреки. Но в той чебуречной работали крымские татары, которые, собственно говоря, и познакомили весь многонациональный народ Узбекистана со своим искусством приготовления чебуреков. Вода для теста нужна не 100 градусов, не кипяток бурлящий. Именно 70 градусов. Вы запомните эту температуру, мы о ней еще поговорим. Но, казалось бы, домашние чебуреки должны быть вкуснее, чем покупные. Дома и мясо можно больше положить, и масло можно взять почище, почаще его менять. А вот нет, именно там, у профессионалов, у тех самых крымских татар. В начале 90-х крымские татары начали возвращаться в Крым, а в чебуречной остались работать их ученики, узбеки, которые в свое время поработали с крымскими татарами. С одним из них мне повезло познакомиться и подружиться уже здесь, в Москве. И он мне рассказывал о том, как они в молодости работали в той чебуречной. Он говорит, что тесто тогда они делали очень жестким, очень твердым. Буквально 315-350 грамм муки, только вода, никаких яиц. И вот это жесткое тесто вымешивали самые сильные, самые молодые, мощные ребята. Он рассказывал, что в той чебуречной применялась буквально поточная линия. Вот конвейер по изготовлению чебуреков. Здесь кто-то первый самый замешивает тесто, а через 8 человек выходят наружу, через маленькое такое окошечко выдаются чебуреки и принимаются обратно деньги. Так вот, теми секретами крымских татар, которыми со мной поделился Гаэр Атакя, я с вами тоже поделюсь, но сейчас я хотел бы рассказать о том, как приготовить оптимальное, очень хорошее, очень правильное тесто для чебуреков. 50 грамм масла. Возьмите, не пожалейте для себя, возьмите самого лучшего, оливкового. Очень вкусное тесто в результате получится. Не берите невкусное масло. Качество масла, качество муки и качество воды. Вот что определяет вкус теста. Примерно вот столько. Теперь необходимо очень точно отмерить количество воды. Во всех остальных случаях в кулинарии не очень важно. Плюс-минус 50 грамм, 100 грамм дело не меняет. Но вот когда мы готовим тесто, то очень важно все правильно отмерить. 500 миллилитров воды. Я только что сказал, что 70 градусов вода. Вот он, точно. Глаз алмаз. Но вот эта железная чашка сейчас заберет какую-то часть температуры, да, от воды. И в результате, я думаю, что мы будем замешивать тесто с водой, которая нагрета примерно до градусов 60-62. Помните, когда мы с вами плов готовили, я всегда говорил, что рис надо замачивать водой температуры около 60 градусов. Если быть точнее, 62. Вот то же самое и с тестом, что в муке, что в рисе. Главное действующее вещество – это крахмал.
Конечно, тесто можно было бы полностью замешать руками. Возьмите миску, возьмите ложку, потому что сначала вода горячая. 70 градусов все-таки такая температура, которую руки уже не очень терпят. Ну, а можно вот и тестомесом. Я считаю, что разницы во вкусе особой не будет. Просто тестомес делает свою работу очень хорошо. Ну, а хотите поработать руками, считаете, что в ваших руках есть какой-то особый вкус, то, пожалуйста, помесите еще и немного руками. Но видите, тесто уже очень хорошее. Мне его осталось только собрать в один комок, в аккуратный комок, и дать ему отстояться, вылежаться. И, разумеется, надо чем-то накрыть, чтобы оно не пересохло. Счастье кулинара. Знаете, почему я так назвал эту книгу? Дело в том, что я стал счастливым человеком только тогда, когда начал заниматься исключительно кулинарией, моим любимым делом. А как же я стал кулинаром? Эта книга во многом автобиографическая. Только и биографию свою я рассказываю не когда родился, где крестился и так далее. Я рассказываю в этой книге, что я любил кушать в детстве, что для меня готовила мама, бабушка, другие родственники. Например, что готовили при моем рождении. Вот, будет смеяться, готовили не плов, готовили пельмени в день, когда я родился. То, что я, как уже говорил, очень любил в детстве. То, что мы с супругой стали готовить, когда создали семью. И вот вся история нашей семьи рассказана через вот эти блюда, которые мы готовили вместе. Баварские сосиски. Ждали вы от меня такого блюда? Вот, например, салат по-уйгурски из требухи. Этому салату я научился уже, когда вполне осознанно занимался кулинарией. Картофельный салат, но не обычный, как все готовят, а уникальный, с особым вкусом. Маринованные баклажаны. Знаете, надо вот один раз взяться, замариновать и очень долго радовать. Как приготовить там малосольные огурцы, соленые огурцы, как приготовить бочковые помидоры соленые, как законсервировать помидорчики и огурчики. Одним словом, здесь рассказано о блюдах на все случаи жизни. Корейские, узбекские, русские, вот даже испанское, пожалуйста, гаспачо. Здесь масса блюд со всего мира. Все то, что помогает нам, я имею в виду нашей семье, жить очень вкусно и счастливо. Я от всей души желаю такого же счастья всем хорошим людям. Мороженое. А как не побаловать внуков мороженым? Знаете, как они любят мороженое? Куличи. Одним словом, эту книгу, по моему мнению, должна иметь каждая хорошая семья, увлекающаяся кулинарией. Купить эту книгу можно только в моем интернет-магазине stalik.ru. Она не продается ни в каких других интернет-магазинах, не продается на маркетплейсах. Stalik.ru вам помогут выбрать другие книги в подарок вашим друзьям. Если вы купите 2 книги, либо 3 книги, там постоянно проходят какие-то акции, скидки, то одну книгу вы можете получить даже бесплатно. Одним словом, обращайтесь на сайт, звоните, пишите. Мы будем вам очень рады. Ну а мы с вами займемся фаршем. Мясо и лук. И того, и другого по 600 грамм. Обратите внимание, что мясо я взял идеального качества. Видите, какое? Ни пленочки, ни жилочки. Абсолютно чистое, хорошо отфилированное мясо. Фарш на чебуреки не надо рубить топориками. Самое правильное фарш на чебуреки порезать ножами. Я не оговорился, именно что ножами. То есть нужно взять 2 острых ножа и резать мясо движениями вот такими, поперек. Я вам этот способ уже неоднократно показывал, и получается все намного быстрее, если немного привыкнуть, если немного научиться изготавливать такой фарш. Почему нельзя топориками? Дело в том, что когда мы рубим мясо топориками, оно приобретает некоторую клейкость. Так хорошо порубить мясо для люля-кебаба, для кюфты. Словом, для того фарша, где мясо должно держаться в одной котлете очень крепко. В чебуреках должен быть рыхлый и сочный фарш.
И для изготовления рыхлого и сочного фарша ничто не подходит лучше, чем мясорубка. Да, и лук, собственно говоря, тоже для фарша лучше всего перекрутить на мясорубке, потому что таким образом он дает максимальное количество сока. Однако прежде чем прокручивать лук через мясорубку, я советую его нарезать некрупными кубиками и ошпарить кипятком. Такой способ я вам уже показывал, когда мы готовили в прошлый раз с вами манты. Из ошпаренного лука уходят особые вещества, вот те, от которых глаза режет, и те, от которых остается это специфическое луковое послевкусие. Ошпарили лук, и никакого запаха больше не будет. Вот и все, можно перекручивать фарш. Закладываем, чередуя лук и мясо. Теперь этот фарш осталось приправить и дополнить какими-то очень ценными ингредиентами. Во-первых, соль. Правильно посолить фарш – половина успеха. Здесь 600 грамм чистого мяса. Вот всегда считайте по чистому мясу. На килограмм мяса я беру вот столько соли. Посмотрите. Видите сколько? Ну, ложка с небольшим верхом. А на 600 грамм, значит, вот столько примерно, да? Вот это будет достаточное и правильное количество соли для фарша. Черный перец примерно в 2 раза меньше, чем вы брали соли. Я думаю, вот столько будет вполне достаточно. И вот у меня примерно 150 грамм курдючного сала. Слушайте внимательно. Курдючное сало. Это не свиное сало. Это баранье курдючное сало. Но это я говорю для тех, кто недостаточно хорошо знает русский язык, но очень хочет, чтобы я соблюдал нормы ислама. Да? Значит, курдючное сало. Ну а для тех, кому это безразлично, конечно, может взять любое другое сало. Свежее сало порежьте кубиками. Вымешать как следует фарш. Есть перчатка, наденьте перчатку, потому что блюдо с фаршем желательно готовить очень чисто. Вот сюда не должна попасть никакая грязь. Сюда не должны попасть никакие микробы. Потому что в фарше микробы распространяются очень быстро. И отравить людей изделиями из фарша проще простого. Поэтому я беру ложечку и перемешиваю. Знаете, фарш очень нежный, очень мягкий. Сока в нем пока не видно, да? Чебуреки из такого фарша получатся хорошими, сочными, но можно сделать их еще и сочнее. Понимаете, мясо в виде чистой мякоти не продается. Мясо растет на костях. Мясо бывает покрыто пленкой. Внутри мяса есть жилки. Что вы делаете с этими косточками, пленочками и жилками? Сейчас я вам покажу, что я сделал 2 дня назад для улучшения сочности сегодняшних чебуреков.
И вот что у нас в результате получилось. У нас получился такой настоящий, пренастоящий бульонный кубик. Да? Не то, что в магазинах продают, а вот. Именно вот этот, половина сахар, половина мед, мы будем добавлять в фарш каждому чебуреку для сочности. Именно внутри чебурека вот этот бульон, который сейчас в виде хорошо подмороженного холодца, растает и придаст очень правильную сочность, очень приятный аромат нашим чебурекам. Моя самая новая книга называется «Сталик Видеобук». И я хочу вам рассказать об этой книге. У нее, видите, вот такая черная обложка. Но буквы блестящие, да еще и выпуклые, поэтому все видно. И, наверное, нет второй кулинарной книги с черной обложкой, да еще и на которой не нарисована никакая еда. Но эта книга вам очень понравится. Точнее, она уже вам очень нравится, потому что эта книга составлена по тем рецептам, которые были опубликованы в Ютубе и в других социальных сетях и собрали максимальное количество лайков, максимальное количество просмотров, максимальное количество новых подписчиков. Вот что такое эта книга. Здесь рассказано о массе самых популярных блюд. Хумус, холодец, не знаю, там цыплята табака, шурпа узбекская, каурма шурпа, каурма басбаш такой, есть азербайджанский суп, борщ, лагман. Одним словом, 75 рецептов. Из почти что 1000 блюд, которые я успел приготовить и опубликовать где-то в интернете. Гуляш, бешбармак, картофель фри. Как без картофеля фри? Стейки, самса, шашлык, плов. Но здесь все собрано не по алфавиту, не разделено на какие-то национальные кухни. Здесь все рассказано так, чтобы вы умели составить классное домашнее меню из самых популярных, самых лучших блюд. Вот, например, чебуреки. Любите чебуреки? Еще бы вы не любили. 12,5 миллионов просмотров на моем канале собрал рецепт чебуреков. Книга «Сталик Видеобук» никогда не продавалась ни в одном книжном магазине. Ни на каких маркетплейсах, ни в каких других интернет-магазинах, потому что эта книга изначально продавалась только в моем интернет-магазине и продается только в моем интернет-магазине stalik.ru. Если вы закажете эту книгу с автографом, пожалуйста, мы упаковываем все книги как следует. И если вы закажете несколько книг вот из этого набора, то, может быть, одну книгу получите вообще бесплатно. На сайте постоянно происходят какие-то акции, скидки. Одним словом, заходите на сайт stalik.ru, и мы поможем вам сделать правильный выбор. И будем вам очень, очень рады. Продолжаем работать с тестом. Вот оно стало такое помягче. Ага, прилипло к столу немного. Чтобы не прилипало, подпылите. Не жалейте муку. Не жалейте. Вот у нас тесто. У нас получилось 1 килограмм 550 грамм теста. Примерно 25 чебуреков. Ну, давайте будем делить тесто сначала напополам. И раскатываем его в ровную колбаску. Обязательно надо прокатать, раскатать вот так руками, чтобы получилась достаточно ровная, гладкая колбаска. Это 12 чебуреков. Режем напополам. Каждый из них еще раз напополам. Теперь каждый из них на 3 части. Уберем пока в целлофановый пакет, так, чтобы они не слишком сильно сохли. А несколько штук оставим здесь на столе и начинаем с ними работать. Вот скалки. Если я начну раскатывать сейчас сочинь для чебурека из такой вот заготовки, то он ровно такой же формы и получится, просто будет размером больше. Поэтому надо сделать из него хорошую, ровную, гладкую заготовку.
Вот посмотрите. Видите что, да? Здесь вот какой-то изъян. Чуть-чуть подсыпать муки. Разминаем еще раз пальцами. Еще раз подсыпаем муку. Изрядное количество муки вовнутрь. И еще раз подгибаем. Так повторяем 2-3 раза. Что мы сейчас делаем? Мы сейчас образуем внутри теста как бы полости, заполненные мукой. Именно эти полости потом и дадут нам вот эту пузырчатость. Ну а кроме того, видите, заготовочка у нас какая получилась? Ну практически идеальной формы. Кругленькая, ровненькая. Все сочни готовы, можно начинать раскатывать тесто. Есть скалка вот такая, веретенообразная. В прошлый раз, когда мы готовили манты, вот здесь вот уже я вам подсказывал, было очень важно, чтобы края теста были тоньше, чем середина. В чебуреках это не важно, поэтому можно катать и самой обычной скалкой. Ну а теперь накладываем фарш. Вот смотрите, 1 полная столовая ложка. Вы не кладите фарша никогда слишком много. Не станут от этого чебуреки вкуснее. Чебуреки вкусны правильным сочетанием ингредиентов вот этого фарша, в котором и лука достаточно должно быть, и жира должно быть в меру, и, конечно же, сока должно быть в меру. Будет очень хорошо. Если тесто получилось слишком сухим, на нем вот много муки подпылено, да? Значит, можно смочить палец в воде и намочить это тесто. Вот смотрите, слепили уже вот здесь больше половины, да? Здесь уже воздух не выходит. Придавите его рукой, чтобы лишний воздух там не оставался. Чтобы тесто и фарш образовали одно единое целое. Понимаете меня? Некоторые любят взять вот так вот вилочку и сделать какие-то узоры. Но, честное слово, очень вкусно будет и без вилочки. Если уж говорить об эстетике, то лучше подумать про колесико. Каким колесиком край обрезать, чтобы получилась волнистая линия. Вот эти обрезки не выбрасывайте, пригодятся. Готовые чебуреки не надо, чтобы стояли в комнате в тепле. Вынесите их на холод. И вот еще 1 половина теста. Еще 12 чебуреков может получиться. Отличных чебуреков. А давайте с этим тестом, знаете, как поступим? Мы его вот так вот. Мы его разделим на 4 равные части. Почему? Для чего? Сейчас объясню. Вот у меня стоит тесто-раскаточная машина. Только что это был планетарный миксер, в котором мы замесили тесто. Только что это была мясорубка, в которой мы сделали фарш. Теперь она будет работать в качестве тесто-раскаточной машинки. Вот есть скалка деревянная. Точно такие же, кстати говоря, итальянские, хорошие продаются и металлические. Здесь 2 металлических вала. И между этих валов тесто будет раскатываться точно так же, как я бы раскатывал руками. Ага. Давайте сложим его напополам и прокатим
Еще разок. Видите, тесто получается такое вот, как бы целлюлитом. Можно еще поддать ему муки. Возьмет еще муки. По сути дела, то, что я сейчас делаю, это то же самое, что я вот формировал сочный. Вы помните, да, когда подворачивал тесто несколько раз? Я проворачиваю, уменьшаю зазор между волками и раскатываю еще раз, делая с каждым разом тесто все тоньше и тоньше. Теперь с этим тестом можно уже работать побыстрее. Рычажок скорости увеличиваем. Я думаю, так будет нормально. Очень длинное, разрежем напополам. Уменьшим расстояние между волками еще раз. И получаем просто идеальное, очень тонкое тесто для чебуреков. Этот край ровненький, а этот подровняем. Каждый из них можно разрезать, я думаю, примерно на 3 части. Все. Начинаем лепить. Раскладываем фарш. Чуть поменьше, я думаю, если я правильно умею решать задачу квадратура круга, то вот сюда нужно положить фарша несколько меньше, чем те круглые чебуреки. Удивительное дело. До готовности чебуреков еще работать доработать, да? А у меня уже в носу запах хороших чебуреков. Вот понимаю, что кто-то может сейчас сказать, что нет, это неправильно. Настоящие чебуреки должны быть только полумесяцем. А, собственно говоря, вот эти прямоугольные чебуреки. В чем отличие от настоящих полумесяцем? Только в форме, что ли? Но от формы чебуреков их вкус не изменяется. Это раз. Во-вторых, чебуреки – это блюдо, которое идеально укладывается в общепит. Почему? Да благодаря тому, что все действия в изготовлении чебуреков можно разбить на этапы. Кто-то там, не знаю, режет лук, кто-то работает с мясом, кто-то замешивает фарш, кто-то месит тесто, кто-то изготавливает вот эти сочни, кто-то раскатывает скалкой, либо тесто-раскаточной машиной. Кто-то жарит возле казана. И если в плане применения современных технологий, я могу сказать, что вот эти прямоугольные чебуреки, они намного оптимальнее полукруглых, потому что полукруглые получаются из-за того, что мы скалкой раскатываем, и у нас очень образует круг, да? А потом слепляем, получается полумесяц. Но ведь по сути дела, какая разница? Какая разница? Самое главное, чтобы тесто было хорошее, чтобы тесто было тоненькое, чтобы фарша было столько, сколько надо, чтобы мясо было столько, сколько надо, чтобы чебуреки сочные были, в конце концов. Вот про мясо. Ну, может быть, кто-то сейчас скажет, ого, 1,5 килограмма теста и только 600 грамм мяса там было. Да? Еще 600 грамм лука, еще примерно 150-200 грамм положили мы нарезанного курдючного сала и вот 150-200 грамм бульона. Ребята, но ведь по сути дела этот бульон тоже из мяса. Купили мясо, да, там были косточки, были пленки. И можно было бы, конечно, сделать что-то другое. Но если это только чебуречный, как быть? То сделайте вот так. И надо сказать, что чебуреки – блюдо, которое мало того, что ложится хорошо под общепит, это блюдо для такого нормального, хорошего семейного питания. Очень недорогого. У нас получится 3 с лишним килограмма очень сытные, очень хорошие, очень
доброкачественной еды. Одним словом, чебуреки – это блюдо, которое отшлифовано народом, оно отшлифовано веками. И сюда особо ничего добавлять не надо. А изменение формы я не считаю, что как-то радикально меняет сами чебуреки. Ну, вот, казалось бы, чебуреки плоские, их удобнее жарить на плоской сковородке. Нет, казан все равно лучше. Чебурек не должен прикасаться к дну. Чебурек должен плавать во время жарки, он должен плавать в масле. И масла должно быть очень много. Дорогие друзья, почти что каждый год я принимаю участие в международных кулинарных конкурсах. И многие из моих книг получили заслуженные награды в Париже, во Франкфурте на Майне, в Пекине, в Макао, в Янтае. Но вот эта книга «Казан» получила в год своего издания Гран-при. То есть это фактически Оскар в кулинарной литературе. В этой книге я впервые применил новую систему записи рецептов. Ну, во-первых, мы продумали пиктограммы, то есть особые значки для обозначения каждого вида продуктов. Во-вторых, мы продумали пиктограммы для обозначения того, какой огонь должен быть под казаном. Вот большой огонь, средний, маленький, как он направлен, строго в центр или равномерно. И в этой книге рецепты рассказываются немного по-другому. Не так, как в других моих книгах, либо книгах других авторов. Здесь большое внимание уделяется способу нагрева продуктов в казане. И именно благодаря этому можно получить отличный результат. Вот, например, посмотрите, как здесь все устроено. Верхняя строка, самая верхняя строка показывает, какие продукты когда вступают. Здесь лук, здесь морковь, здесь помидоры, здесь соль и перец. Вторая строка показывает, на каком огне следует готовить на данном этапе приготовления. Сколько минут, при какой температуре. Но если есть чем измерить температуру. А если нет чем измерить температуру, так вот здесь, в подвале, не только фотография, но еще и описание, каким должен быть огонь под казаном. Дальше. Вот здесь идут коротенькие буквально смс-ки. Что надо делать прямо сейчас? Добавьте порезанный полукольцами лук и накройте казан крышкой. Все очень понятно и просто. И тем более, что есть подробнейшая фотография. А вот уже ниже, буковками помельче, подробно написано, почему надо готовить именно так. В книге очень много фотографий, в которые я вложил очень много сил. И это такие, можно сказать, художественные фотографии. Например, вот так выглядит шафран при приближении. Одним словом, книга такая, что вы не пожалеете. Хочу сообщить, что теперь книгу «Казан», как и многие другие мои книги, можно купить только в моем интернет-магазине. Каждый желающий может получить надлежащий автограф на книгу. Ну, кроме того, на моем сайте Сталик Ру постоянно действуют какие-то акции, скидки. Можно, например, купить 2 какие-то книги, а 3 получить бесплатно. Запоминайте, stalik.ru. Приходите, мы будем вам очень рады. Вот литр, а то и 1,5 масла. И почему? Не от того, что я люблю все жирное. И не потому, что я хочу сделать чебуреки как можно жирнее. Здесь масла сколько есть в казане, столько и останется. Понимаете, когда тесто попадает в очень горячее масло, вода, содержащаяся в тесте, начинает вскипать. И она выходит сквозь поры, и образуются пузырьки. И эти пузырьки буквально отталкивают масло от теста. Поэтому тесто намного жирнее не станет. Хоть вы нальете 1 мм масла на сковородку, хоть вы нальете 5 см толщиной слой масла на сковородку либо в казан, тесту прилипнет одинаковое количество масла. И гораздо важнее соблюдать правильную температуру жарки.
Обычно все фритюрницы у нас рассчитаны где-то 160-170 градусов. Ведь это, по сути дела, обжаривание во фритюре. Я советую попробовать жарить при температуре 210-220 градусов. И я понимаю, хоть еще 60 лет я вам буду говорить, купите себе кухонный термометр. Вы все равно будете спрашивать, а как без кухонного термометра? Показываю, как без кухонного термометра. Вот у меня казан сейчас того гляди нагреется 220 градусов. Видите, обрезки теста у меня остались. Я их опускаю в масло и посмотрим, за сколько секунд они пожарятся. Я вам по секрету скажу, за сколько секунд, а вы потом точно так же можете опускать и смотреть, и засекать, за сколько секунд они у вас всплыли, за сколько секунд они у вас пожарились. Когда чебурек плавает на масле, а все масло имеет одну и ту же температуру, он жарится равномерно, он жарится идеально. 58 секунд, ну, считайте минута. Вот за минуту тесто должно стать вот таким. Золотистым, желтеньким, не красным, не черным. Чебурек, ну, несколько потолще ведь, да? Я думаю, что чебуреки будут жариться минуту, полторы-две. Да-да, так быстро. И все будет готово, как нельзя лучше. Кроме того, масло очень хороший аккумулятор тепла. Никакой чугунный казан не наберет столько в себя тепла, сколько литр или полтора масла. Посмотрите, я переворачиваю буквально, наверное, через секунд 20 после того, как опустил чебуреки. Они едва-едва успели зазолотиться. Где-то какие-то вот места, где лежит фарш, я беру и горячим маслом поливаю. Для чего? Для того, чтобы там фарш под ними пропекся скорее. Ведь фарш тоже должен закипеть. Температура масла 220 градусов. Ой-ой-ой, это тепло еще должно дойти до фарша сквозь тесто. Две минуты жарились чебуреки. 2 минуты. Я думаю, что дольше их жарить нельзя, и я вас уверяю, что внутри они полностью готовы. Выкладываем на бумажную салфеточку, чтобы масло стекло. Следующий. И послушайте, вот здесь в Москве есть несколько культовых буквально чебуречных, которые очень модные, очень популярны. Все считают, что чебуреки там прямо самые лучшие, которые только могут быть на свете. Знаете, сколько лет уже работают эти чебуречные? 30-40 лет. 30-40 лет эти чебуречные являются очень популярными среди таксистов, среди какой-то интеллигенции. Люди ходят в эти чебуречные не просто для того, чтобы хоть что-то съесть, для того, чтобы поесть именно эти чебуреки. Но некоторые еще и выпить и закусить. Между прочим, по-настоящему-то в Крыму чебуреки употреблялись очень особенным образом. Не пиво, ребят, к чебурекам, не портвейн 3 семерки, не другие очень вкусные напитки. К чебурекам всегда подавали кофе. А пару лет назад я был в Марокко, и подавали блюда, которые аналогичны чебурекам. Ведь очень много у тюркских и мусульманских народов вообще блюд, которые как раз вот из этого и состоят. Тесто, лук, мясо. Так вот, подавали совершенно аналогичное блюдо, немножко по-другому, конечно, готовится. Брюати называется, да? Или, как его еще говорят, брик по-французски. Так вот, эти брюати подавали, посыпая готовые изделия уже сахарной пудрой и корицей. И я вспомнил этот вкус. Я вспомнил, что мой отец работал с одним замечательным человеком. И мы как-то раз приехали к нему домой. Его мама, пожилая женщина, готовила чебуреки. Она их посыпала сахаром и корицей. Понимаете, где Марокко, где Крым? Вот откуда это? Почему одни и те же приемы даже при употреблении? И оказывается, очень вкусно. Удивительное гармоничное сочетание.
Вот, видите, сколько? Хворост не хворост, гора. И чебуреков гора. Такая гора, что прекрасное блюдо, которое я хотел бы вам показать, все чебуреками закрыто. И мне осталось только показать вам вот эту тарелочку. Крымские народные инструменты. Видите, аккордеон. Ну, любят. Любят в Крыму играть на аккордеоне. Саз, азербайджанский саз, либо турецкая баглама. В принципе, инструмент один и тот же. Давайте вот на это блюдо, все-таки оно из Крыма, выложим вот этот хворост и поступим как та бабушка. Посыпем его сахарной пудрой и корицей. Вот это вот будет замечательно к кофе. Знаете, ведь крымские татары всегда очень любили кофе. У них даже песня про кофе есть. 2 строчки помню. Cezva cezva cezveler kaynar da kaynarlar. Cezva cezva cezveler kaynar da kaynarlar. Yandır yama, yandır yama, yandır yama, ey машаллах. Вот теперь-то, все готово. И мне, знаете, что сейчас хочется? Мне хочется передать большой привет, салам всем крымским татарам. Всем, кто когда-то жил в Узбекистане. Всем, кто сейчас живет в Узбекистане. Всем тем людям, которые любят чебуреки. Всем тем, кто хоть раз пробовал чебуреки и знает, как это вкусно. Еще я надеюсь, что найдется, может быть, найдется хоть 1 или 2 человека, которые никогда в жизни еще не готовили чебуреки и не пробовали их. И вот эти люди приготовят, а потом напишут мне: Славик, приготовили мы по вашему рецепту, и вкуснее еще ничего не ели. Приятного аппетита!